DJ Richard in the mix. Еще темно? Ну, уже светлеет. Ой, весь грязный. Матвей упал в дороге. Надо было это видеть, но, блин, по темноте не снять никак. Полностью в грязь вообще. Макс, круто было? Непередаваемо. Ну, отлично. Ой, еле доехали, вещей очень много набрали. В следующий раз будем брать меньше, но это вообще жесть. Сейчас будем переправлять. Вон уже мужики тоже готовят лодки. Вот так. Ну чё, вот мы начинаем переправлять мотоциклы. Блин, уже столько народу поехало вверх, а мы все что-то пьем водку, вот, переодеваемся, чтобы добраться до другого берега. Ну а что делать? Вот такая жизнь мотоциклиста, скажем так. Ну или эндуриста, мы можем назвать теперь уже себя и так. Вот. Ну а что делать? Сейчас потихонечку. Блять, как тяжело это делать. Во-первых, в пьяном виде, во-вторых, уже очень холодно, если честно. Я уже замерз, бля, еще вода ледяная. Жесть. Вот такие вот дела. Оп. Ладно. Ничего. Я думаю, справимся. Матвей, он полон сил. Полон сил. Вот-вот. Давай, все, костюмы. Давай, все. Прекращай снимать. Давай заниматься дальше. Классно, хорошая. Будем звать выдру. Все, да ты иди, сейчас тебе нормально все. Где водка, блядь? Беги уже, а то я замерз, да? Бля, я замерз пиздец. Выдра в ожидании водки. Туда залить, как говорят, растираться надо спиртом. Сначала перевозить начнешь потеть. Все, теперь очень быстро мотай. Давай. Ебаный в рот. Я сейчас запутаюсь, по-моему. А? Запутай. Да он там вообще запутал уже. А под себя потихоньку, Павел. Не под себя. Не, идет хорошо. Второй, ребята, я сзади будет. Точно? Да, давай. Ныряй уже. Давай уже сносит, блядь, его. Ребята! Иду, привет! Все. Вот так у нас камяки, блин, люди переправляют. Смотри. А нихуя. Короче, блядь. Я сразу предупреждал, что будет хуёво. Смотри, ебать это там, блядь. Ты говоришь, беги тоже. Ты отклоняйся сюда, отклоняйся, у тебя баллон там в воде. Вперед наклоняйся чуть-чуть. Вот, у тебя поднимай ту сторону, у тебя та сторона в воде практически уже вся. Вот, Вот, так нормально будет. карась. Какое сегодня число? 15? Газуй! Октября. Там посередине самая жопа. Вот так вот на людей действует радиация в поселке Водный. В октябре, в алкоголь. середине И месяца. алкоголь, да. Да, и алкоголь, блин. В середине месяца октября, блин, на севере. Да, ты что разливаешь? И на литр же, или на литр? По крайней. Все, он уже...
Ну, в общем, чего. Ой, доехали мы ночью, вот, скажем, вот до сюда. Пока не знаем докуда, но до сюда. Да, местечко хорошее. Навигатор показывает херню какую-то, вот честно сказать. Мы здесь ночевали. Ночевали, шел снег. Вот сейчас тоже немножечко идет. Вот. Холодно было очень. Но мы поддерживали костер. Сейчас у нас похлебочку будем варить. Вот, так что вот так. У нас, значит, поломки, и нам придется возвращаться домой. Поломки у нас не по техническим частям, а багажник, короче, сломался. Скажем так. Ё-моё. Вещей море, блин, набрали как будто бы на месяц. Ну, первый раз, ладно. Вот так вот. Вот она речушка наша. Наконец-то мы доехали, добрались до избы. Блин, все грязные, уставшие, ночевали на улице, идет снег. Блин, было холодно, жгли всю ночь костер. Я уже рассказывал, ладно. Смотри, Матвей, как... Повторяешься? Но. Снимай речку, блин, вообще клево, конечно. Места здесь красивые. Мы уже чуть ли не вернулись домой, потому что, ну, был реально трэш у нас. Вот. Но решили все-таки найти в себе силы и поехать дальше. Вот так вот, друзья, товарищи. Не смотрите, что я лохматый. Приедем в избу, помоемся в баньке, причешусь. Вот. Так что вот такая вот фигня. Ладно. Сжечь тебе волосы. Да. Ну что, вот мы Добрались на место. Да добрались мы уже давно. Вот мы разложились, затопили баньку. Блин, затопили дом, сушим вещи. Ой, в общем... Отдыхаем от того, что было в дороге. А, ты хочешь что-то рассказать? Не, рассказывай. Ну что ты хочешь сказать? Ребята, дорога у нас была очень дальняя. Первый раз свернули не туда. Попали в какое-то огромное болото. Болото жесть. Да, лучше туда не попадать. Особенно на мотоциклах. Ой, Потом... ну а сейчас мы выпьем за то, что добрались, за то, что все хорошо. Не взяли с собой генератор, но если бы мы его взяли, было бы еще лучше. Ага. Но это в следующий раз. Да, а так бы у нас бы здесь телевизор, в принципе, все. Тем, что мы взяли с собой, можно было еще генератор взять. Да. Это место называется Ваповка, излюбленное место водницев. Вот так вот. И вот как наши железные кони помогают нам согреться. Согреться помогает нам.
Бог это. Хуесос, блядь. Ты на видео? На видео, да. Эти, Вот так вот, пацаны. Утром шел снег, нахуй. Сейчас мы... Я уже замерз, нахуй, Сейчас- ёбаный в рот. Я тоже уже, блядь, так-то подзамерз. Сейчас мы планируем на перекате хлопнуть на лимон. Вот, одного уже я хлопнул, блядь. Да-да-да, вот смотри. Вот так вот. О, вот так на лим будет. Мне кажется, лучше зайца хлопнуть. Зачем нам на лим? Мясо больше, да? Да. Я в этой жизни все видел нахуй, а? Да чего больные люди, блядь? В натуре. Не пьют, не курят. По-моему, бляха-муха. Каушка, что ли, клюет? Это та, которую мы с утра бьем. Ёбнули нахуй. Одна нога и одно крыло, короче. Комбез одевай и... И он в гору поднимешься разок. Обратно. Я Нет, тебя сфоткаю. три раза подымешься, и тебе будет жарко.
Че, замочил? Вот это банда нахрен, а? Ну-ка давай. Висят одно видео. Бля, вообще. Сейчас было 13. Парни, кино это сделаем, нахрен. Киньте обязательно. Вообще сделаем. Мы сейчас зайки поскидываем вам, нахрен, и это. Чтобы, блин. Я ты говорил насчет патронов, блядь. Не, одну просто надо ее сделать всегда. Я ее сделал. Вы вообще запаслись. Не, в это точно не падает. Да? Ну давай, подожди. Давай. Ну-ка давай, Матвей. Вот попадешь, блядь, тогда пузырь ставлю, блядь, сюда. Яблочный, блядь. Я на лимоне. О! Феня, блядь. Пулька это, давай, мочи. Это феня, блядь. Вот это попал, блядь. Че, положили? Все уже утонуло, да. О, бляха-муха, а. Вот, а мы с тобой ни хера не стреляем. Ну-ка, дай-ка эту волыну я сейчас хлопну. Да нет, той хуй. Как Зай говорит, дрова. Завтра кинем эту, сегодня печку нахуй. Сюда печку. Ты как, и стрелять будешь из... Да, И давай. снимать. И видео, да? Матвей, аккуратно, блин. Да не же мышцы, хуй. Фу, блядь, что за хуйня? Опа. Десять? Ну, если у тебя затвор закончился, значит, Иди, вдруг что-нибудь. Да, на всякий случай. Пускай будет. Да, пусть будет. Матвеич, ну что, заебись? Да. Вот я, Хуй, блядь, постреляли, я блядь. хуй знает, вот это вот то, блядь.